Здравствуйте! Рассмотрим с вами комплект GSM сигнализации Страж Шериф. В комплекте идет инструкция на русском и английском языке. Контрольная панель сигнализации. Съемная GSM антенна. Кабель для подключения внешнего аккумулятора. Проводная сирена. Датчик движения с крепежом. Датчик открытия двери или окна. Два пульта дистанционного управления в виде брелоков. И адаптер питания.